Что ты потерял? Все, давай мне. Я, блядь, Ильмеркина. Отдай куда-нибудь там. Миша, алло. Ну все, давайте. Мы еще будем останавливаться в раз, на нас не обращать внимания. Детям за стойкость. О, спасибо. Спасибо. И за спотерство. Детям за стойкость. Сзади есть дети. Извините за тряску, автобус трясется. И не обращайте на голоса, которые сзади за кадром. Минсул Хашамиевин. На двоих передать. Только прям дети подошло. Дети передайте. Эй, там не двое, там больше. Середину не давайте, блядь. Мудак, еще тот, блядь. Блин. Сюрреалистичность передается. Эй! Сзади сколько детей? Два. Им за стойкость было. Детям. Ваши проблемы. С собой могу одного человека взять, кто хочет сидеть там. Я. Мне нужно снимать поездку. Сюда нужно попасть. Мне важны. Даёт, типа. Тебе обойдешься. А чё? А можно я, пожалуйста? По очереди. Да блин, опять. Ладно, девочкам вступать надо. Мне посрать, я не джентльмен. Нет, что ли? Нет. Кирилл, Чё? здесь не попал. Да я снимаю видео. Подписчики будут жаловаться, почему за кадром тут. Подписчики. Я и для ютуба, и для своего кента снимаю поездочку. Просто надо бесить такие девочки, которые... Ну ступи. Без такие. Извините за посторонние голоса, меня отвлекли. Амелия, Веру Владимировну угощаю. Как не снимать? Все, что ли? В такие времена нас спрашивают на аллергии, да? Интересно. Да, это. Это уже профессионализм. Я 6 лет работала аниматором, даже больше, наверное. Так, нам надо того товарища, где мы в Мараку забрали его. Его По скинули. имени я понял. Хотел поспать на поездке, придется снимать. Да и пофиг, сколько минут займет. 4 минуты уже видно. Там же сразу перерыв сделаете. Ну да. И надеюсь, Так, сейчас
Паузу надо сделать, все, продолжаем снимать. О, интернет появился. Интернет появился. Колбаска или сыр? Колбаска. Давай что? На все. Колбаска. Каша, колбаска. Будем? Валюш, красавчик. Зато я очень красивый.
пожалуйста. Друг мой, будь так любезен, пожалуйста. В смысле? Тихо! Ты нахуй! Убрали писюны в штаны, блядь. Потом померитесь на работе, еб твою мать, нахуй. Нет, давай сейчас посмотрим. Да. Я хочу сейчас посмотреть. Дед, в один момент надо эту хуйню нести. Нет, а крил, блядь, работа, Линейка, у кого есть линейка? Свет, блядь. Сука, я снимаю, а они, блядь, какую-то хуйню там несут. Пиздец. налево пойдем. Давай. Понятно, что пьяная. Чё себе делать? Это что, блядь, за мать драконов? Все, хорош. Да, поменяемся. Давай, Я поменяюсь. Давай. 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 Дай эту, блядь. Приятно, мага. Пошли, блядь. Давай. Давай. Привет. Давай. Кому? Походу она сейчас дойдет сплошная. Алло, девушка. А вот это не разрешено. Ё-моё. Кадр портит. Весело? Пусть так, как бросится на выход. Конечно. Так в аптечку больше наберу. С таким видео. Да. Только даже стоит на СТТС выкладывать. На этих рабочих держится наша сила. Ага. Я на главном держусь. Это его нога, друг. Руку чуть подальше, просто. Это его нога, ёпта.
за пиздец? Спереди, блядь, смеются, ёб твою мать, Что? Где такое будет позволено? Зайдите с моста у него, что он орёт. Зато весело. Ебе ему тогда. Почему, когда я не за городом, все нормально. Как за городом, то мне серьезно. Ой, блядь, он проснулся, что ли? Ой, сука. Ты заебала его бить нахуй, какую тебе песню надо? Сколько его трогал, блядь? Мне нравится, сиди, блядь. Напилась, веди себя, прибаса. Фу, блядь. Она еще моего Ильи захочет. Чего, блядь? Ой, иди, блядь, мне больно нам. Иди, блядь, а. Борьба за счастье! Борьба! Не вовремя ты позвонил, друг мой. Я с тобой малину Да. Такой работе я должен получать 10 тысяч, не более. Снимай эту, сука, на телефон. Поднимай дальше. Андрей, Юрий, Моя водка. Наслаждайтесь песнями. Да все же сняли видео, заткнись уже. Какой контент снимаю я? Давай Да, ты просто что, офигеть. поболтай. Нихуя себе! Оно проснулось? Ну, гоняк-то еду, давай, гоняк. Им уже без разницы, что петь.
Господи. А ты пошла! Мне нравится, блядь, ты слушай нахуй! Дети боятся А дети, ребенок снимает даже, так что не позорьтесь. Да, что-то засниму, кого надо. А теперь знаете, что там происходит? Когда кто-нибудь пидорас, блядь, ночью орать начинает, блядь, да? Выйди, достань прям сейчас. Сейчас право. Гадельгист продолжается. Давай.
Это сейчас, да? Так, сейчас будет 5-минутка. Остановиться. Все тоже так же в комплексе. Курим, писаем. Не разбегаемся, потом сразу в автобус. Я на шутке уж посплю.